луна, еще день ей расти, народ веселится, а я сегодня вне игры. Ну, может, завтра попробую покататься. Купил повязочку хорошую, ортопедическую, с утряни вот приспособил, а то бинт задолбал, разматывается. А там вон стадо прорубь, сейчас, секундочку, ныряет. Вон, оставили прямо на берегу Амура, не на самом чистом. Так, вот они, палатки. Отсвечивает солнце, конечно. Народ на крещение решил искупаться. Ну, без закалки это, конечно, опасно будет. Смешно сейчас было наблюдать за китайцами. Китайцы где-то уехали уже. А, вон, китаянка первый раз встала на коньки. Прикол, конечно, вон там вдалеке. У бортика, где дети сидят на берегу. Экзотика для меня. О, деваха упала. Вот я также навернулся точно. И теперь вот хромаю. Когда устаешь, короче, не стоит через силу кататься. Лучше передохнуть или закончить катание. А то придется вот так же неделю хромать потом. Сейчас подойду, если получится снять. Там МЧС. Даже скорая стоит. Даже не одна, а две. Моржи отогревать, что ли? Что это за моржи, которых придется отогревать потом? Или опохмелять? Ну, сегодня день веселый, конечно. Суббота, 4:20. Вроде как заливали. А сегодня заливали? Нет? Я что-то смотрю, трещины там. Ну и хорошо, значит. Так что по трещинам с простянутой ногой скакать не стоит. Поберечься лучше. А где ж у них съезд? А, это они вон оттуда аж заезжали. Практически от моего райончика. Вон дорога сюда, вдоль берега. Прогребли. А я думаю, откуда они заехали? Правила поведения на катке. Запрещается курить и так далее. Ну, это понятно. Каждый понедельник месяца санитарный день. Ну, каток все равно работает. Ладно, я пришел, чаю попил. Пойти можно обратно теперь. А, морозец хороший был с утряни. Тридцатник был. 29, где-то 28, поэтому как бы нормально. Народу, конечно, дофига, это необычный день. О, скорая что-то мигает. Что-то кому-то плохо уже. Сердечко у моржей прихватило. Ой, ну ладненько. Или давленец. Все. Комсомольск. Комсомольск веселый. О, сейчас еще сниму отсюда. Руки мерзнут. Что, дефолта вроде нет. И то ладно. Ну не ругайте сильно, до 25-го не дожили еще. Все впереди еще.